человеке одновременно Бог и дьявол посеян, но это все для нас не данность, поскольку назначение наше, детей Бога, изъять из существа всю тьму и обратить ее во свет, и преобразиться в высшую природу, в Божью красоту. Это все исполнить мы способны, но нужно преданность законам Бога сохранить и непрестанно пребывать в реальном «Я», и в этом мире Его присутствие являть. Итак, не нарушая связь между нами и нашим Богом, Христово Слово изрекать и высший свет из сердца в мир сей излучать, и все живое к совершенству продвигать, и шаг за шагом всем вместе чертоги Бога воспарять.